О чем общаетесь сегодня? Что предложат? Если э -э я буду компетентен, то могу. Я за Украины, место Киев, а вы откуда? Я из России, город Краснодар. Давайте о войне поговорим. Оправдываете или осуждаете нападение России на Украину? Оправдываете. Ну, поддерживаете или осуждаете? Поддерживаю свобода полностью. Какая-то есть аргументация или просто по признаку гражданства? Да, она есть. Я много раз говорил о ней. Чуть ли не каждый день об этом спрашивают. Ну, честно, да. надоело. Надоело об этом уже говорить. Так это же в ваших интересах. Наши интересы двигаются вперед, все Не, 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 в ваших интересах вам лично, вам лично, вот вам лично. Войти в историю, как все-таки тот, кто не есть сторонником этого всего. Вот, но вы сторонник этого всего не вопрос-то. Даже да. хоть для истории, для потомков аргументацию какую-то дайте, чтобы вы не выглядели как людоед. Потому что предыдущие мне говорят, ну надо убрать, убиваем, какая разница. А у вас есть эта аргументация? Но она да, есть, да, часть, вы сказали. Нет, Давайте мы пообщаемся идем, не, не, про не это. это. Там другая цель. Цели были озвучены, я думаю, все, все понятно. Не, не все понятно. Нет. Ну, непонятно. Как говорится, будет видно потом. А вы Карабах называете Арцахом? Я к нему отношения не имею. А кто вы по... Кто, к какому относите себя? Курт. А, вы Курт. Угу. Курт и ездит. Угу. Да. А, а сами Это на войне будет. уже были или будете? Ну, если призовут... Пойду, конечно, куда денусь. Даже так. Да. Однозначно. Так что аргументацию не дадите. Да, ну честно надоело. Все, ну, вы просто не устраиваете. Люди начинают перескакивать с темы на тему. Хорошо, а я вам могу задать вопрос? Задавайте. Почему ЛНР и ДНР, так называемые, 8 лет Россия не признавала и пыталась их вернуть Украине? Потому что, ну, как бы. Не, не нужно, тут же вопрос не в территориях стоит. Россия изначально говорила, что требует того, чтобы под боком был мир и не ущемлялся русскоязычный народ. Всё, русскоязычный, всё, русскоязычный, русскоязычный народ в Крыму да. якобы проголосовал Господь за отделение, и, и Россия защитила Крым. Тот же самый референдум прошел на Донбассе, в Луганске и в Донецке 11 mm -hmm. мая. Русскоговорящие люди проголосовали за отделение от Украины. Почему Россия не защитила как Крым, почему 8 лет не признавала, почему не вводила войска, а самое главное, почему э, наплевала и игнорировала волю русскоговорящих людей, которые хотели по этому референдуму якобы отделиться, и пыталась вернуть их обратно в состав Украины. Потому что будет понятно, что будет э, еще больше накаленка, понимаете? В тот момент уже как бы была утверждена власть. В тот конечно. момент был уже оккупирован Крым. Вы уже да. начали боевые действия. Ну, не оккупирован. Это с вашей. Как бы, Почему это русскоговорящих было... пытались вернуть в Украину? Они проголосовали якобы за независимость. Да. Что было бы с русскоговорящими, если бы они были возвращены под контроль Украины? В смысле, что было бы? Есть, Они если соблюдались все договор... договора, то есть Минские там один-два. Еще раз, люди русскоговорящие проголосовали за отделение от Украины, правильно? Давайте вот так по пунктам. Было ну, такое. Да. Ну, в Од... каком году? 11 мая, 2014 год. 2014 Нет. год. Референдум был. Референдум 11 мая. В Донецке и в Луганске. Люди проголосовали за отделение от Украины. Правильно же? Так, так, так. Попытка вернуть в Украину э, данные областя. Как оно сочетается с волей народа, который проголосовал? А, попытка, чья попытка? Минские Минские соглашения на что были направлены? Ну, на урегулирование конфликта. Ну что Нет. что надо было делать? Нужно было отвести войска, вооружение. одной стороне и другой. Все. И области Донецк, Луганск должны были оставались, Украине, оставались Украины. Да. Как это сочетается с голосованием Украины, русскоговорящих? Там, что, было, что они были... Русскоговорящие проголосовали за отделение от Украины. И как это сочетается? Было, что там не было никакого были. условия. В... Было было. Сейчас скажу, сейчас... Там не было. Я вам сейчас открою э, фотографию бюллетеня. Вы увидите, что они голосуют за государственную самостоятельность. На правах автономии, насколько мне известно. На правах автономии люди проголосовали за независимость. Почему Путин за русскоговорящих решил, что они будут автономией? Они проголосовали за независимость. Если он не хочет их признавать, он их не признавал. Вы же могли зайти войсками в 2014 году, как в ну, Крыму, везде, но вы этого везде не сделали. Все равно, смотрите, везде должен быть все равно какой-то холодный расчет. Крым это стратегически важный объект был. Есть, Значит, вы не русскоговорящих спасали. Тогда, тогда, тогда да, вы... Да, не, нет, тогда, тогда, не вопрос, тогда почему... ...всего происходящего и как бы закрыть Еще раз, русскоговорящие в Крыму... ключевую роль во всех вопросах. Русскоговорящие в Крыму проголосовали за отделение, а, а, Крым отделился, Россия его признала. В том же году, через два месяца, Донецк-Луганск mm -hmm. проголосовал за отделение, Россия этого не признала. И пыталась не просто не признавала, не просто не признавала, а еще пыталась их вернуть назад в Украину. Почему? Подождите, ну, почему второй? Тогда, по а, подождите, в Крыму же своя конституция была, они имели право провести э, свою этот, э, Значит, э, в Донецке э, не имели права провести? Э, но, значит, в Донецке не имели то, права. Нет, если юридически, то по моему. Значит, нет. в Донецке Я незаконный был. был референдум? Еще раз говорю, если юридически на тот момент, то нет. Значит, в Донецке и Луганске был незаконный референдум. Ну, на тот момент скорее. Значит, да. на каком основании Россия подписала с ними договор содружества уже в двадцать втором году, 21 февраля? Потому что Минские не соблюдались. Вот и все. Как могли Минские соблюдаться, если отделение по референдуму не могло произойти? Потому что референдум был незаконный, вы сейчас сказали. Еще раз. Если референдум в Донецке, в Луганске был Россия незаконным, не же на тот момент, как вы если Россия его не признала, значит эти mm -hmm. области есть Украиной, значит зачем их? Вы ошибаетесь. Ну вы, вы юридически. Еще раз. Как бы Перестаньте не говорить юридически. Вы не понимаете смысла ну, этого слова. Вы не соблю, не Еще раз. Вы просто заговаривать сейчас будете, просто будете со мной одновременно разговаривать. Просто одновременно будете, когда вы быстро тараторите вот эту маячню, вы показываете, что вы поняли, что вы попали в штангу. Если референдум был незаконный, значит никто ни от кого не отделялся. Значит и по Минским возвращать их не получится, и значит заключить с ними договор содружества и взаимопомощи не получится, потому что они области Украины. Зачем возвращать области Украины в Украину с особым статусом, если они области Украины? Как вы можете заключить договор содружества и взаимопомощи с так называемыми ЛДНР, если они не отделились? Как это может быть? Я сказал, Россия появилась максимально корректно. Я бы сказал даже через... Россия показала, что на Донбассе живут русскоговорящие второго сорта. В Крыму первый сорт. Ты же сам все уже проговорился, чувак. Ну как это мерзко просто? Ты же проговорился. Ты говоришь, в Крыму нам надо было, там был флот. Вы захватили Крым, потому что это стратегический остров, потому что там ваш флот, потому что понятное дело, что Крым это стратегия. Вы пытались вернуть русскоговорящих, которые не хотели возвращения, если мы верим референдуму, пытались вернуть Украину, чтобы через автономию дестабилизировать украинскую политику. Ты же сам проговорился, вот ты же опозорился, чувак. И ты теперь Россия, Россия, давай по делу, ну давай остановимся и разберем еще раз. Был референдум? Да, если он был незаконный, как они могли отделиться? Как они тогда отделились? Откуда мы тогда знаем, что они хотели отделиться, чувачок? Провели Минские. Минских вы не как мы, узнали, что, как мы узнали, что жители Донецка и Луганска хотят отделиться? Скажи мне, если референдум незаконный, как они отделились, если не было референдума? Как отделиться без референдума? В смысле, как отделиться без референдума? Как без Референдум, референдум? прошел, здрасте, приехали. Ты же говоришь, что он незаконный. Все, все прошло, все хорошо. Ты же сказал только что, что он незаконный. В тот момент, пока не было Минских, он был, как говорится, незаконный. Но когда вы перестали уважать народ и придерживаться... Вы перестали уважать народ, но народ хотел быть независимым, вы их пытались Минскими вернуть в Украину, чувак. Ты слышишь? Услышь. Вы пытались Минскими веркнуть русскоговорящих, которые по этому референдуму не хотели в Украину. Да, не надо еще раз говорить, ты мелишь херь, ты опозорился, чувак. Ты тупо опозорился, ты сам с собой споришь. Давай еще раз, референдум законный Но или он нет? Праведливо. Референдум законный или нет? Давай. Законный. Законный? Все референдум да. законный. Значит, да. они хотели отделиться. Значит, почему вы по-минским их пытались вернуть? Вы поведете себя более как-то. Что, друзья, в Кинси сделаем вставочку. Референдум законный, референдум незаконный, референдум законный. Ты четыре раза переобулся. Ты четыре раза переобулся. И ты, кстати, русский. Ты не курт, чувак. Ты русский. Ты не курт. Ты никакого отношения к курской культуре не имеешь. Ты тупо русский. Ты топишь за Россию. А тебя не слушаю. Ты балабол. Ты четыре раза переобулся. Я балабола не слушаю. Ты балабол. Переключись. Сделай, сделай хорошее дело, переключись. Тупо переключись. Переключись. Тупо возьми и переключись, давай. А, не, класс. Тогда я переключусь. Кинец. Добрый вечер. О чем общаетесь сегодня? У украинцев спрашиваю, помнят ли они, когда из чего начался конфликт на Украине. Ага. Я украинец, можем пообщаться. Ну, может, вам именно украинец нужен, потому что я украинец. Если вам именно украинец, то не получится. Если украинец вам подходит для разговора данного, можем попробовать. А ты на каком языке общаешься? Ну, с тобой сейчас русским. А ты умеешь на украинском? На украинском не знаю, на украинскую мову, да. Так ты по-русски не умеешь. Как по-русски будет правильно, на украинском или на украинском? Украинскую мову, я же тебе говорю. Не, по-русски как будет правильно? По-русски? По-украински тогда. Ну, я не знаю, как по-русски правильно, но по-украински. Подожди, а если ты не знаешь, как будет по-русски, как же ты можешь утверждать, что ты не украинец? Если я не знаю, как по-русски будет э, по-украински или по-украински, то я не могу утверждать, что я не украинец. Это логично, согласись со мной, да? Логично, что? Что в этом логичного? Я даже не могу понять, не, где понимаю. начало, где конец. Я, да я понимаю, понимаю, что логика это украинская лженаука такая. Украинская, а, я же тебе говорю. Украинская. Смотри, ты можешь коверкать, еще раз. как хочешь, мне без разницы. Вот можешь меня называть как хочешь, коверкать. Мне же не обидно. Мы тут в диалоге, и я в диалоге сейчас покажу, кто ты есть. Ты это покажешь. Ты это покажешь, ну, то есть я на тебя ничего не наклею. Поэтому давай продолжим дальше. Говори как хочешь, окей. Если так мы с тобой говорю, будем спорить, хочу. если ты, мы будем спорить, тогда есть смысл на что-то опираться. Правильно же, если мы просто будем кричать не так, нет эдак, то тогда ничего не да. будет. Поэтому. Будь добр. Будь добр. Подскажи мне правила постановки ударений, первый, второй, либо третий слог в русском языке. Можешь сказать? Не могу. Н не могу, не хочу, не буду. Зачем, а зачем мне... Зачем же ты меня тут... Так мы Потому не про мы. Ты не про... мы... А ты про язык все-таки хочешь поговорить? Ты хочешь мериться языком? Ты из тех, кто считает, что каких-то языков не существует или они штучные. Ты хочешь про язык говорить? Подожди, я тебе еще не сделал ни одного утверждения... Про что ты хочешь говорить? Бровь... Ты мне рассказывал, что ты э, у украинцев обсуждаешь, как начался конфликт на Украине, ты мне сказал. Ты даже не помнишь, что я тебе сказал? Ты именно так и сказал. Ты мне говоришь: я, я говорю, Нет. о чем сегодня общаетесь? Ты говоришь, я тут у украинцев спрашиваю, понимают ли они вообще, помнят ли они, с чего начался конфликт на Украине. Я прям тебя цитирую со словами украинец и на Украине. Ты сказал: Я тебе говорю, что я не украинец, я украинец, если тебе это подходит. Вот. И общаюсь я не, не на украинском, а украинскую мову. Далее будем продолжать нашу беседу? Ты про язык хочешь поговорить? Ты сейчас на украинской мове общаешься? Нет, я сейчас с тобой русским языком говорю. Во-первых, я тебе еще раз процитирую, что я тебе сказал. Дословно. Давай. Я интересуюсь у украинцев, помнят ли они с чего, из каких событий угу. начался конфликт на Украине? Что я, я не сказал так, именно ш, так? Что я не так сказал? А я как сказал? В чем я, а -а -а. В чем я ошибся? Ты мне можешь ответить на этот вопрос? В чем вопрос? я ошибся? Могу, конечно. В чем я ошибся, скажи? Ты сказал, ну, что я не вопрос. Я сейчас отвечу. Ты сказал, что я не так сказал. Что в чем я пересмотришь, не Пересмотришь, но пересмотришь запись. Все, свою. пересмотришь. Понимаю, Будет тут вставочка. Все, никакой проблемы. Будет вставочка. Да. Флешбэк вот такой. Красавица. Белая. Раз пш, пышка, черно-белая вставочка и продолжаем диалог. У украинцев спрашиваю, помнят ли они, когда из чего начался конфликт на Украине. Ты говоришь, я тут у украинцев спрашиваю, понимают ли они вообще, помнят ли они, с чего начался конфликт на Украине. Да, вот. Совершенно верно. Помнят ли? Так, помнят, помнят, знают, помнят, не забудут никогда. И призовут к ответу всех, кто в этом повинен. Так с чего и когда все-таки? С каких событий? С оккупацией Крыма, 20 числа февраля 2014 года. Скажи, а в январе никаких событий на Украине не происходило, да? Не было массового расстрелов людей. Как вы так быстро все забыли? Массовые расстрелы людей. Массовые расстрелы людей. Так ты сказал только что? Я не ошибся. Совершенно верно. Про какие массовые расстрелы людей ты сейчас говоришь? А что, правда, что украинцы... Про какие расстрелы. Так ты мне сейчас освежишь ее. Про какие расстрелы массовые ты говоришь? Ну, это как минимум, убийство небесной сотни. Это как минимум. Как максимум еще события, в курсе, он Шевченков сказал. Что там за события? А ты не в курсе? Распил Небесной Сотни. Россия зашла защищать небесную сотню. Причем тут Россия вообще я понять не Ты наскал про массовые рас. Слушай, блин, ну у тебя что, реально кисель вместо мозга? Ты только что говорил про массовые расстрелы в Украине. Совершенно верно. Назови массовый раздел в Украине. Скажи, расстрел Небесной Сотни в Киеве. Где, это не, где это, когда? Где, это не где когда и кто расстрелял Небесную Сотню? Скажи мне, ты откуда вообще? Где когда и кто расстрелял Небесную Сотню? Я говорю, ты откуда вообще? Ну я же тебе вопрос области? задал. Я ж тебе вопрос задал. Ты ответишь не, на мой, я отвечу ты, на ты, твой. Не-не-не-не-не. Диалога не получится, ты сильно тупой. Ты полное подтверждение того, что украинцы 76-й. На ведь ничего ты Просто прикол. Просто шедевр. Просто шедевр. Просто шедевр. Это ты сейчас показал, кто я и кто ты, правда? Да, да. Это будет видео. Написать тебе на каком канале? Давай напишу, чтобы ты его посмотрел. Запиши, посмотришь. Обязательно. Обязательно. Зайду посмотрю. Зайди посмотри. Где-то, где-то на протяжении недельки-полтора будет. Вот. Скажи мне, это вот ты сейчас представляешь украинскую блогосферу? Ты блогер? Да, я блогер. Ты больше делай брови, чтобы люди оценивали меня как блогера по твоим бровям. Ведь они меня смотрят пойми, и и подписываются. Бибил, они меня, отписываются. Ты что, ты не, не делай этого. Они прямо сейчас ты отписываются. Тут, они слышат, что ты, ты меня называешь тупым ты, и отписываются. Бишь, сущность, не надо, пожалуйста. Не делай, не делай такие не бровки, люди не отписываются. Не люди, ты назвал меня тупым и 100 тысяч отписалось. Ты что ж ты так делаешь? Не подставляй меня. Твои грустные бровки. Какой я плохой блогер, люди оценят по твоим бровкам и отписываются. Что ж такое? Зачем ты уничтожаешь мою блогерскую карьеру? Тебе больше голоса не дано, ты сидишь у нас на поводке молча. Вот, сидишь молча и плямкаешь вот так губками своими, да. И бровки делай. И говори: Ой, какой ты тупой блогер! И сразу я стаю, становлюсь тупым блогером. Массовые расстрелы. Я такого еще не слышал, чувачок. Массовые расстрелы. Это раз. То, что Россия зашла, потому что небесно сотня. Ты даже вообще не понимаешь, что ты городишь, чувак. Фух. Ты такой тупой блогер, я такой в шоке, что ты такой тупой. Ничего себе. Это работает, чувачок, это работает вообще. Я даже с тобой серьезно разговаривать не буду. У меня же есть шесть вопросов, шесть вопросов, которых, которыми я растягиваю любого. Я их не применяю, потому что ты... Ты что, прикалываешься? Ты такой тупой блогер. Ладно, я устал. А знаешь, что означает слово Россия? Слышишь ты? пытаешься кого-то строить. Знаешь, что такое? И... Да, да ты же достал наушник, все, потерялся. Так, здравствуйте. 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 Как дела? Война идет в моей стране у тебя. Как? Война идет в моей стране у тебя. У меня все хорошо. Сижу, отдыхаю. Мир тут, моя жвачка. Ага, про что тогда поговорить ага, желаю? Про что тогда поговорить желаю? Да так, сижу, нагоняю особо никаких. нагоняешь? Ж... Такого ж... еще не Гоняюсь. слышал. Да. А я тоже, мне кажется, что у нас разговор так ну, и хочу, дальше пойдет. Прошу, разговар про жопу, про, а про, про, про пизду нагоняй. Да, правильно, правильно а думаю. я? Правильно я думаю? Прав я или нет? Стоит дальше ну, идти, что с тобой разговора не будет, да? Не будет. Я не знаю, как хочешь, я просто говорю, что... Нет, и дальше, дальше, кроме и пи***, я у нас что-то. Я просто а, уточню, что ты для это красного словца это сказал, а дальше будем по делу или дальше, от... дальше у нас ничего у нас не пойдет? Я страна просто в Европу не стремится, вот поэтому дальше, дальше, ну, точно. В Европу не стремится? В Европу не стремится. А давай это обсудим. А давай это обсудим. А вот в вот, этом весь мир, вот даже вот то, что в Арабских Эмиратах сейчас строится, откуда эта культура Откуда эта культура пошла? Те, кто-то когда-нибудь говорил, что в принципе там Платон когда-то был, Сократ, что данная эллинистическая культура легла в основу всех последующих, римская, римская империя, восточная, германского народа, средневековье, ренессанс, ну, ты понимаешь, что Европа генерировала это все? Что то, что опять же в Америке, северной, южной, латинской? Что то, что происходит даже в Китае? То, что происходит на далеких островах, оно все растет с европейской культурой? Что вы есть продукт этой европейской культуры в любом случае? штуку вычитал. а ну скажи мне тоже хочу почитать вот в той книжке которую вот той ты, книжке, никогда, в которую ты никогда в руки не возьмешь а какую-то последнюю, а последнюю книжку прочитал я скажу инструкция паспорт э, паспортная инструкция короче двигателю ВЗД. Ты шутишь, наверное. ты шутишь, наверное. У меня доживю. по с одним русским То такой одним же разговор был. Просто такой, был, же. Был, я, такой же. Я, наверное, попробую как-то как запарюсь, запарюсь немножко, не немножко, не поленюсь. Или в шорт склею, ваш... шорт склею ваши... Ваши... ваши диалоги, точнее, ваши, ваши диалоги. вот эти стейтменты. Это, Это просто разрыв. А кого а ты этим хочешь, хочешь удивить или опозорить? Что, ты взрослый, хлопчик, <сос> ты взрослый хлопчик инструкцию прочитал. <сос> а книжку, книжку, а книжечку. Книжечку. Какую-то. Какую-то. Какую какую пиз... в... Смотри. Смотри. Художественный, Художественный ход. ход. Я же начинал с этого. Что если у нас и книжечка пиз... какая-то, какая мы не будем начинать разговаривать. Что у тебя в пиз... книжечка, в голове, в разговоре, в стране. Да да нет. А про что говорить? А давай, говори, обсудим давай, давай обсудим инструкцию. Расскажи, что там в инструкции. Что пишут? Что пишут? Вот там силовая часть движка, короче, на валу. Понял, есть тихоходные там, э, быстроходные. Что ты мелешь? Какие шо тихоходные, мелешь, какие быстроходные? тихоходные. быстроходные? Ты ж просто накидал на слов. слов. А, ну да. И вот. Короче, грузить надо не меньше э, при разборке, если при разборке брать. Не, не меньше, короче, пяти тонн грузишь, чтобы движку не не пришла больше грузить не надо тоже там иметь свои надо что грузить ты можешь грузить? Хотя... про ты свою можешь инструкцию по-человечески рассказать, по ну, рассказать. Не понимаешь, я понимаю вот что я тебе сижу рассказываю а ты меня не понимаешь как То тебя никто не поймет ты просто набор слов толкаешь вот видишь до твоего ума не доходит что я тебе пытаюсь сказать так скажи так чтобы дошло если ты просто набор слов толкаешь ну смотри в чем ты силен? В книжках пита умных, да? В умных продолжаю. В чем ты силен? В чем ты силен? Явно не в, не в умных книжечках. Явно. Как? Ты Явно. в инструкции не ну, силен. А в чем силен? А в чем силен? Знаешь, что такое ВЗД? В чем силен? В чем силен? Я? Да. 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 В силе силен. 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 Ага. Ага. То ты и формулу силы, а знаешь? Формулу силы а? знаешь. А ты знаешь, как измеряется сила? Измеряется. Измеряется. Не знаю, без понятия. Не знаю, Расскажи. без понятия. Расскажи. Ньютона. Просто. Ньютона, да. серьезно? Ньютона, серьезно. Да. Вот это класс. Вот то это ты у нас класс. по физике а ты у нас шаришь. По физике шаришь. Не, я тупой, ты че. Ага. Ага. А, а что, этот давай крутящий, момент, а в это крутящий момент, в чем измеряется? Давайте только слово Давайте, добавить. Только слово добавить. Сила Ньютона, братух. В килоньютонах? В килоньютонах? А да. не да в ньютонах на, на метр. ньютонах на метр. Ну, килоньютон на силу. Так ньютон метр, так, а ньютон, не килоньютон. Метр, а не килоньютон. Как, какая У меня в килоньютон, как понять, какая блядь? разница? Как как разница? Понять, как ньютон разница? А метр, а не кило. Килоньютон? Что такое килоньютон? Килоньютон это 100 ньютонов. <плывая> Ты что вообще притрушенный? Килоньютон это просто 100 ньютонов. Я тебе говорю, в чем измеряются крутящие моменты. У нас целую инструкцию по двигателю прочитал. Крутящие моменты измеряются в чем? В килоньютонах А если тысяча ньютонов, то в чем измеряется? В мега ньютонах. В понимаешь, меня Не слышишь. Вот я пытаюсь донести, а ты вот сейчас... Что ты мне пытаешься донести? Не знаешь, как измеряется. Килоньютон это просто приставка. Килоньютон да, я... это просто, правильно мне подсказывают, не сотня, а тысяча. Вот я неправильно сказал. Кило это тысяча, да, у нас. это тысяча, да. В целом не суть, да. Но у меня это у нас 10. Я так понимаю это. Ну, ты же с Гуглом там сидишь, да, тебе Гугл там помогает. Нет, ничего не помогает. Nee, ну вот я посмотрел и говорю, ну, я, я, посмотрел, я увидел, я, я. я бока, все, ты лишен права голоса, закрой рот свой. Смотри, я сижу и боковым зрением вижу, как очень много появляется сообщений. И я когда обратил внимание, мне пишут, что кило это тысяча. Вот, ну я сказал кило сотня, вот в принципе не суть, но сказал. Я обратил внимание, я говорю, люди мне пишут. Я навіть конкретно можу сказати, хто, правильно? Мені не потрібно присваювати чужу інформацію. Ну, В вот, принципі, я розумію, що я там назвав Кіла, Мега перепутав вообще несущественно. Василь Головко, Олег Би, Віктор Антонський, Євген Вороненко, брат Єнот, Віталій Багатко, Ай Тимур, Ахмед М. Юріс, Роман Кей, Хендмейт, ну хай буде і пан Дмитро, чому би ні, Алексей, Рпі, Сагри Фейс, Шедоу, э, Чембер, Скаюей, Містер Фіксеро, Ілья Захаров, Стас По, э, Росо, Росовський, можливо, друже, Наталі, Дмитро. Euh, так, друзі, Олексій, Олександр, Валерій. Ох, друзі, ви ж хоч не продовжуєте далі писати: Алекс Трідмен, Ірина Русак, Льолік із Новгорода. Чудовий нік, друже.